Добрый вечер, мои дорогие. Сегодня у нас снова немножко необычный формат. Я нахожусь в мастерской Селебра, где индонезийские мастера производят национальные вещи ручной работы. Поэтому все, что сегодня мы показываем, будет селебром, сделанное в этой мастерской. Как вы видите, традиционный индонезийский стиль подразумевает использование основы из серебра, и потом напаиваются или точечно, точечки, вот такие капельки серебряные, или проволочные узоры. Чаще всего в качестве декора используются альтернативные линии золотистого цвета с золотым покрытием, а также камни. Как мне сказали, камни используются максимально насыщенных цветов. То есть, если будет выбор из чистого прозрачного, к примеру, изумруда, то будут стараться выбирать именно более насыщенный цвет камня, даже если он будет более мутный. Но это, как я уже упоминала в одном из видео, специфика азиатских стран. Любовь именно к насыщенным цветам. Как видите, некоторые браслеты выполнены в форме цепи. Это уже более современная версия, конечно же, но тем не менее сохраняются традиции, традиционные узоры. Вот такие браслеты чаще носят мужчины или молодые парни. Видим, застежечка весьма практичная, 2 звена. Поскольку одевают украшения люди сами, то здесь редко я встречала застежки классического типа. В основном это идет именно вот такие перекладины, которые мы вставляем в колечки, чтобы можно было самому человеку легко, без посторонней помощи, застегнуть браслетик. Очень популярные, такие немножечко напоминающие гривны или викингские браслеты. Видите, они состоят из 2 частей. Тут имеется такая застежечка. Внутри такие браслеты не менее красивые, чем снаружи. И, если честно, вот именно такого плана браслет мне и хотелось бы привести для себя. Как правило, здесь находятся или камушки, или изображаются некие духи и животные. Это может быть голова коня, это может быть какая-то птица, или соответствующая семье, или соответствующее полу человека, его возрасту, некое божество. Такие браслеты есть на запястье, также они есть на предплечье. Современный механизм подразумевает, скажем так, пружину внутри, а старые версии просто были очень сильно сжаты, и нужно было с усилиями их раздвигать, с усилием сдвигать. То есть пружинного механизма раньше еще не было, он был не принят. Смотрите, какая замечательная работа. Опять-таки традиционная основа из серебра. Видите, она обита молоточком для того, чтобы создать рельеф. И просто посмотрите, все это абсолютно вручную припаивается. Невероятно красиво, невероятно сложная работа. Мастер, который владеет этой семейной мастерской, это именно семейная, вся семья здесь работает, он любезно разрешил мне также снять процесс создания подобных украшений, и в конце видео будет небольшая вставочка, где вы сможете посмотреть. Как видите, они стараются соблюдать объем, то есть некоторые детали должны быть более объемные, более выдающиеся, чем другие, и, как вы уже заметили, насыщенные камни. К гелетым камням относятся совершенно положительно, то есть чем насыщеннее цвет, тем просто камень приятнее глазу местного населения, он более традиционный, поэтому гелетые камни здесь даже имеют гораздо больше успех, чем, скажем так, более бледные их негретые товарищи. И вот так вот это выглядит внутри. Конечно же, различные кулоны также делаются. Кулоны, я заметила, делаются крупные, но в угоду европейскому покупателю есть и маленькие версии. Некоторые вещи сочетают в себе и ручную работу, и, скажем так, машинную. То есть, когда цепь, допустим, делается механическим методом на станке, а украшение, кулон выполняется уже вручную. Очень часто я встречаю здесь такой жемчуг, он очень популярен, у него специфический оттенок, и, как мне сказали, он добывается здесь. Также активно используется подобного рода раковина. Посмотрите, какая красота.
Когда используется материал натуральный, то его стараются, скажем так, просто немножечко оформить серебром, то есть немножечко его приспособить к цивилизации, если так можно сказать, но именно акцентным большим моментом является сам вот этот природный материал. Его стараются не затмевать, стараются наоборот подчеркнуть его. Как мне сказала жена хозяина, что она носит иногда подобные вещи и обратной стороной. То есть вот это, скажем так, праздничный вариант, послерабочий, а вот это рабочий вариант. Так, вот такая замечательная брошь стрекоза. Стрекоз здесь очень много, их очень любят, очень часто ими вдохновляются. И стрекозки любят дарить деткам. Я много вижу деток, у которых есть брошечки или кулончики, вот такие вот со стрекозками. Это брошечка и подвесочка. И снова, как я говорила, вот это использование материала, но именно желание обрамить его, а не затмить. Вот это ответ, он открывается. Тоже весьма и весьма популярная здесь история, когда любое украшение можно открыть. Здесь есть такие кольца, есть такие броши, подвески, все что угодно. Я спрашивала, что хранят внутри. Говорят, что просто или ароматический порошок, или что-то памятное, но это просто традиция. То есть такие вот сундучки в украшениях, локеты, это просто дань традиции. И, конечно же, используются более, скажем так, современные веяния, какие-то простые вещи. Мне сказали, что вот начинающие мастера, когда их учат чувствовать металл, им предлагают сделать вот подобные из одной вещи изделия. И хотя здесь всего, казалось бы, просто проволочка изогнутая, смотрится это невероятно элегантно. Как вы видите, вот эти браслеты очень напоминают именно этрусков мастерством. Этруски создавали свои украшения с помощью вот таких шариков, напаивали их на основу. Такой работой чаще всего занимались женщины. Это была очень кропотливая, сложная работа. Каждый вот такой шарик, каждый вручную напаивается. И у этрусков это было, скажем так, традиционное мастерство, которое сейчас очень трудно найти в оригинале. Оно очень дорого стоит. А вот видите, местные мастера также использовали эту методику. Каждый шарик разного размера, каждый шарик капается, как они говорят, в воде, то есть он делается совершенно вручную, поэтому создается вот такая специфическая неровность. Что касается сережек, то очень часто вставляются серьги вот таким образом. Они висят на ушке. Очень интересные модели, огромный выбор, конечно же. Смотрится на самом деле довольно оригинально, лаконично, носибельно. Поэтому, если вам хочется обновить, как-то освежить свой ювелирный гардероб, то попробуйте вот такого плана модели. То есть, когда смотришь в лицо, сережечка почти не видно, и только сбоку проступает ее узор. Вот еще один вариант традиционный с такими подвесочками. Поскольку я нахожусь в мастерской, прошу прощения, неизбежен, конечно же, некий шум в мастерской. Но снова мы видим вот эти вот, видите, сначала на основу проволочку крученую припаяли, потом припаиваются вот эти шарики. Каждый шарик припаивается отдельно. Также традиционная форма. Здесь используется цепочечка и метод чеканки. Они довольно тяжелые. И к традиционным формам, помимо вот этого варианта, можно отнести еще вот такие вот, наверное, их можно называть условно такие ведерки. Также их активно используют девушки. Снова вот этот вот очень кропотливый труд, очень сложный процесс. Я видела, как это создается. Это просто зрение, наверное, садится невероятно. Что касается колец, то прослеживается традиционная история. Здесь вот эти шарики выполнены из проволочки. Проволочка сгибается, спаивается между собой.
тоже сложный, кропотливый процесс. Внутри они полые. К дракону тут особые отношения. Считается, что злые духи живут в океане, а добрые драконы живут в горных реках и озерах, в пресной воде. Поэтому раньше, вот вплоть до последнего десятилетия, местные практически не подходили к океану, то есть подходили только с целью рыбачить, но именно вот плавать, развлекаться никому бы в голову не пришло. Опять-таки, посмотрите, какая тонкая, красивая работа. Вот вариант попроще снова, отсылка к этрускам. Такие кольца интересны тем, что тут, кроме того, что просто используются вот эти шарики серебра, они еще и подбираются по размеру, то есть от маленького к большому, чтобы создать более органичный узор. А из современного могут предложить вот такие интересные кораллы, опять-таки вдохновление местной природой. Вот есть такие серьги, браслеты, но вот это кольцо мне безумно понравилось. Очень свежее, необычное, но в то же время действительно традиционное. Если вы помните мои кольца арт-деко, то они были очень похожи вот на такие изделия. Опять-таки темный насыщенный камень, как я говорила, популярный. Здесь, конечно, видно, что чуть-чуть, несколько, скажем так, домашние работы, несовершенства какие-то есть. Но лично я в некоторых ситуациях люблю подобные несовершенства, потому что они указывают на ручной труд, они указывают на какую-то уникальность, то есть в них есть какая-то душа, по моему мнению. Также посмотрите, делают изделия для волос. Здесь это чеканка. Видите, здесь некая птица, возможно, лебедь, хотя, честно, лебедей я здесь не видела. Я предполагаю, что это все-таки голубь. Да, простите, под этим углом очевидно, что это голубь. Также красиво смотрится. У местных девушек потрясающие волосы, темные, густые. И, конечно, подобные вещи невероятно украшают их. Как я говорила уже, использование природных материалов только подчеркивают металлами и серебром. Здесь берется жемчужное ожерелье, которое, кстати, можно носить как браслет. И к нему добавляется немного ручной работы. Тут вот есть клеймо мастера. Так. Снова пример природного материала. Тут, конечно, немножечко попроще работа, но опять-таки основной акцент сделан именно на вот этот перламутр. Так. Вот такая разноцветная большая подвеска. Вот такая яркая вещь. И символ местный. Абсолютно в каждом доме живет вот такой геккончик. Каждую ночь они издают смешные звуки, они как будто смеются, немножко лают. Тоже ручной работы, и геккончики у них приносят удачу. Действительно, они приносят удачу, потому что они едят вредоносных насекомых, которые переносят различные заболевания или просто могут испортить продукты. Поэтому геккончик в доме, их все очень любят, их все приветствуют, сохраняют. И ни одного места я не видела, чтобы там не жил вот такой вот замечательный геккончик. Вот это современное прочтение традиционных сережек, которые как бы условно боковые. Кстати, тоже очень свежо выглядят, очень легкие, замечательные вещи. Вот это грубая версия браслета. Я видела в музеях подобное, то есть когда они вот отливались очень грубо, минимальная обработка, и они вот прям должны выглядеть такими тяжелыми, грубыми. Их любят носить также мужчины, но сейчас я видела и женщин с подобными браслетами. Возможно, это что-то традиционное, я должна уточнить. Посмотрите на этот браслет, видите, штамповкой, прессовкой, сделано листики. Все очень кропотливо составлено, яркие камушки. И вот эта центральная вставка из камня, также резная она вручную. Вот этот браслет очень красив. При этом он очень гибкий, легкий, и на руке смотрится, конечно же,
невероятно удачно. Ну и последний пример, опять-таки, местная раковинка, которую просто чуть-чуть украсили серебром. Вот это стремление сохранить и подчеркнуть свою природу своей страны мне очень нравится. Надеюсь, что у каждого из вас будет что-то такое, что вы захотите просто подчеркнуть. Постарайтесь увидеть в себе красоту. Возможно, у вас красивые глаза, возможно, у вас поворот головы интересный или запястье. В общем, что-то, что позволит вам просто вот подчеркните это. Просто немножечко дополните, обратите внимание людей на это. Но не нужно себя прятать. В каждом человеке есть что-то потрясающее, интересное, что нужно только немножко подчеркнуть. Okay, this process to the cleaning, yeah? Окей. Это процесс очищения. То есть все, что вы спаяли, теперь нужно вот таким образом прокипятить в специальном составе. Также мы видим. Так выглядит сама печь. Она совсем небольшая. Тут бутылочка с бензином стоит. И вот здесь они в самых простых условиях создают очень кропотливые вещи. What about this? This will be ring. This one has a big Yeah, piece. yeah. Здесь мы видим процесс изготовления кольца. Тут находится горелка. Ее Ai como vale en el loja ni no. ¿Ah? множество проволоки. Здесь происходит спаивание шва, как я сказала. Tadi. Вот так выглядит само рабочее место. Множество инструментов. Желающие могут провести мастер-класс. Вот тут вот можно выбрать камушки и создать что-то вот такое невероятное. Конечно, такая вещь требует очень много времени, но тем не менее, если постараться, вот заготовочки. Что ж, надеюсь, вам было интересно, забавно. Извините за посторонние шумы, но это специфика места проведения съемки. Спасибо вам большое, что были со мной. Хорошего вам вечера.